После программ скандальных, были такие случаи, когда гости с вами mm -hmm. даже на публике не хотели здороваться? Или действительно настолько... Нет, я не помню такое, честно говоря. Но у меня был единственный, ну, как бы, по-моему, это ни для кого не секрет, поэтому я могу сказать. Единственный человек, который ко мне не ходит после программы, которая у нас была, это Светлана Злещук. Она отказалась после этого ходить, хотя никаких неожиданных вопросов я не задавала. И все вопросы, которые я задавала, они потом обсуждались всем обществом. Но потому что именно на территории этих вопросов случились скандалы. Квартиры, зарплаты и так далее. То есть я неспроста задавала эти вопросы и задала одну из первых ей. А может быть, даже первую. Есть еще один депутат, который ко мне не ходит на программу. Это Сергей Лещенко. Он передал моим э, гостевым редакторам, что я приду, когда Влащенко э, передо мной извинится. Она сказала, что мне Тегибко подарил квартиру. Поэтому а Тегипко мне квартиру не дарил. Поэтому, когда она передо мной публично извинится, тогда я приду. Так вот, я сейчас публично говорю: что я не говорила нигде в эфире, что Тегибко подарил квартиру Лещенко. Я сказала, что э, Лещенко купил квартиру по заниженным ценам в доме, который строила компания Тегибко по какому-то странному совпадению, именно тогда, когда в тот год и в то время, когда у Сергея Тегибко были, была избирательная кампания. Вот что я сказала.